Ежичек пришел кушать, маленький. Не бойся, ежик, на, ежечка. Ежик, не бойся, не бойся, не бойся, кушай, иди. Иди, ему колосы кусать. Иди, мой маленький. Ну, ежик такой зубка. Зубка ежинка она. Иди, иди. У тебя уже мамочка приходила, твоя подружка приходила, и твой приходил сыночек. Да ляпки усё, лапки ушли ляпки. Да, ёсенька. Язычек, на, кусай. Не бойся, не бойся. Не бойся, маленький. Тика-така-так. Так. Не бойся, еженька. Еженька. Кушай, зайка. Ну, кушай. Очень любит корм. Чихает. Простыл ежик. Ежик простыл. Люда, ну это ежикиной, Людочка. Люда, ну оставь ежику, Люда. Тут мурликает Вася. Васька мурликает. Наш лесной кот мурликает. Кот без ляпки, да? Ты мой. Ты мой. Ёзочка, Ёза. Не бойся, Ёза, не бойся. Я тебя не укусил. Эти колёпочки маленькие. И глазенькие такие. Хрем. Эти маленькие такой. Сначала ежики боялись, а теперь уже не боятся. Мы живем вот, наверное, где-то год. И они к нам приходили в прошлом году. Но близко не подходили. А сейчас уже близко подходят. И здесь мама, папа, сыночек, ну или дочка, я не знаю. Вот такие вот они смешные ежики. Ежучки маленькие. Хрем. Не бойся, ежик. Не бойся, еженька. А котики дружат с ежиками. Смешно. Нос мокрый. Схрумкал. Они так смешно кружатся. Сняла видео недавно, как кружились просто. Так. Вкусняшка. Очень любит корм. Очень вкусно. Да? Вот. Ты простыл, что ли, ежик? Не бойся, еженька. Наши котики. Да. Мичка. Родушка. Вот. Так, а где маленькие ежики? Маленьких нету ежиков? Маленьких нету ежиков. Это Филя. Маленьких ежиков нет. Тут у нас все есть. Они очень громко топают, ходят, кушают громко. А еще все громко делают ежики. И их всегда слышно, когда они приходят. Их слышно. Ну, Маушка наш. Грязьку уберем. Все. Наши котики. Куда ни посмотри, везде котики. Это котики. Бибочка там, Биба. Машенька тут. Фрода тут. А кто там? Маша там. Нет, там Алла Пугачева ходит. Да? Да? Тима хороший. А Тим, кто мой хороший? Мой хороший. Тимой. Вот такие котики у нас. Котики и ежики. Всем спокойной ночи. Хотела сделать просто прямую трансляцию, но, к сожалению, не получилось.